Меня зовут Павел Павлов, я на этапе представляю компанию Каскова. Это облачный сервис для автоматического ускорения сайтов. Собственно, тема возникла как реакция на доклад с предыдущего этапа, который делал Стас по поводу дескрипторов. После того доклада возникло такое ощущение, что на питоновских этапах, которые организует Wargaming, можно рассказывать о чем угодно, и если даже повезет, то никаких мучительных вопросов после доклада не будет. Поэтому, собственно, объекты, классы и типы. Абсолютно, опять же, тривиальное понятие того, что все в Python является объектом, все об этом знают, будь там то классы, экземпляры классов, функции, то есть у всего есть свои атрибуты, все можно передавать, присваивать. Но важнее на самом деле другое, важнее то, что в Python на самом деле есть два различных типа объектов, которые нужно различать. То есть обычные объекты, которые, например, являются экземпляры классов, и специальные так называемые type objects, то есть те, грубо говоря, абстрактные типы данных, принципиальное отличие которых, что можно создавать экземпляры этих объектов, их можно создавать подклассы этих объектов. И более того, всех их еще объединяет то, что у них один общий тип, так называемый type. То есть будь то object, будь то type, будь то кастомный класс, который мы создали. И даже на этом слайде видно еще одна особенность вообще Python и типов и классов в Python в том, что фактически понятие типа и класса, они тождественны. Еще один пример того, как, например, это применимо даже для, опять же, экземпляров классов. То есть, по сути дела, абсолютно взаимозаменяемые понятия с недавних пор. И вот такое стандартное АОП-шное понятие о том, что термин класс, термин тип, они заменяемы, в Python они реализованы по полном объеме, и весь этот confusion есть. И фактически вообще понятие классов уже в современных версиях Python это скорее рудименты, и по сути дела в Python не только объекты, и только типы, и правильно на самом деле сегодняшний доклад был называть объекты и типы в Python. Это так немножко фундаментально, такой более хороший, более интересный пример. Такое нетривиальное использование type, стандартная built-in функция, которая используется не только для того, чтобы выделить тип объекта, но как метаконструктор для новых типов, новых классов, где передается, соответственно, имя нового типа, базовый класс для него и там namespace или список атрибутов, который в данном случае просто является пустым, и фактически здесь возникает новый класс, и он присваивается, и, соответственно, видна вся эта сущность того, что даже класс или тип данных, он является объектом. И сам по себе подход декларирования к использованию type, он отличается от того же самого, если бы написали класс B, который наследует от A, там, просто другая динамическая форма создания типа данных. И опять же мы видим по самой последней строке, что вот он опять же тоже type даже для нашего кастомного созданного типа данных. Опять же, это все такие фундаментальные понятия, но интереснее поговорить на самом деле, как это работает дальше. Как было сказано, что вот одна из особенностей type объектов — это возможность наследования и создания подклассов. Опять же, такой hello world example, пример того, как работает наследование, создали класса, создали класс B, который наследует класса, ничего нового в нем не ввели, все работает, все прекрасно, метод Хэмайт работал и вернул нам сущность класса А. Чуть-чуть условно усложним это, сделав множественное наследование, все опять же вроде как довольно так очевидно, вроде логично работает. То есть вызов метода QMI на экземпляре класса C возвращает AMB, то есть, как предвидено, так и есть. То есть C наследует от B A, B стоит первее, соответственно, наверное, почему бы не вызвать, собственно, метод именно на этом классе. Вся здоровая логика перестает работать, если просто поменять местами A и B. И фактически не то, что будет возвращаться неожиданный результат, а вообще все перестанет работать. То есть на уровне того, что вообще код даже не запустится, если в нем было включено такое декларирование классов, и выводится type error exception, говорящий про какие-то метаклассы и про какой-то метод resolution order для базовых классов A и B. И, собственно, что это такое, и почему это происходит, как это все работает в Python, можно немножко поподробнее рассказать, что вообще за метод resolution order. Собственно, в чем вся суть проблема? Да, если линейная иерархия классов, всегда можно понять, какой метод нужно вызывать для того или иного класса. То есть все последовательно, все очевидно. В случае, когда возникают иерархические системы наследования, ромбовидные, алмазные, как угодно их можно называть,
Python уже не может нормально с ними работать. То есть ему нужно получить, на самом деле, в конечном итоге все равно ту же линейную последовательность того, как наследовались классы. Соответственно, каким-то образом при множественном наследовании возникающие такие структуры ему нужно линеаризировать, то есть получить линейную последовательность. Собственно, для этого это происходит процедура линеаризации для получения МРО. Опять же, в версии начиная с 2.3 Python используется специальный алгоритм, называемый C3. Он же похожий алгоритм, он уже используется в 6.1, это так, например, новая редакция. Ну вот посмотрим, собственно, на примере правильного класса C, используя такую более короткую форму декларирования, которая наследует BA, B наследует A, и A всего лишь от объекта. Как это вообще будет составляться, этот линейный метод resolution order для класса C. То есть как бы общий алгоритм, общая формула, как это формируется, здесь такой псевдокод. То есть линеаризация это будет, собственно, сам новый класс, что вполне логично, потому что, в первую очередь мы хотим методы вызывать на новосозданном классе. И дальше будет мерж или объединение всех реализаций базовых классов и списка с самими базовыми классами. То есть пока это немножко так запутано, не совсем понятно, но вот, двигаясь от простого к более сложным примерам, мы сейчас попробуем немножко разобраться, как алгоритм работает и вообще, что происходит в этой операции мерж. То есть начнем с самого простого объекта, самого простого типа object. Он ни от кого ничего не наследует, соответственно, получить линеаризацию для него довольно просто. Это будет, естественно, сам object, как первоначально всегда самый первый объект, и фактически мерж пустого списка. Даже не задумываясь о том, что как работает мерж, вполне логично, что это будет ничего. Соответственно, линеаризация объекта это будет сам object, и опять же, это не сложно проверить, имея просто интерпретатор и вызвать атрибут для объекта, это будет type object. Пойдем чуть дальше, посмотрим класс A, который наследует от объекта. Соответственно, вот вторая строка, то есть его реализация это будет, собственно, опять же сам он, и плюс мерж реализации объекта и список базовых классов, в котором опять же только один объект. Из предыдущего слайда мы помним, что реализация объекта это опять же сам прочество объект, и нам нужно фактически опять же смержить два списка, объект и объект. Опять же, пока не задумаемся, как работает мерж, чисто интуитивно понятно, что объединение двух списков, вероятнее всего, это будет объект, и действительно, то есть оно так и работает. То есть получается, что MRO для A, его линеаризация, это будет класс A и, собственно, объект. Также чуть дальше, чуть сложнее, берем класс B, который наследует класс A. Опять же, то есть берем мерж реализации A и список, в котором A. Соответственно, опять же, с предыдущего слайда берем линеаризацию A как A object и A. Здесь уже как бы какой-то такой человеческой логики быть не может, если нужен какой-то конкретный принцип, по которому будут мержиться списки. И работает все довольно просто. Из самого первого списка берется, фактически список делится на голову, то есть самый первый его элемент, и на условно хвост, то есть все оставшиеся элементы в этом списке. Берется голова самого первого списка и проверяется, не является ли она хвостом всех последующих списков. Если это действительно так, то это считается как хорошая голова, и она переходит в линеаризацию типа. Если же она плохая, то мы переходим к следующему списку, и так до тех пор, пока не станет фактически зарезолвен всех этих списков для мержа. В данном конкретном случае А является хорошей головой, потому что фактически она не является хвостом никакого другого списка, потому что есть только второй список А, в котором одна голова. Соответственно, А переходит в линеаризацию, это будет B, А и мерж объекта с пустым списком, и там опять же тоже простая логика, получается B, А объект. То есть вполне очевидный и логичный результат. Еще чуть-чуть сложнее, вернемся к тому же методу классу C, который наследовал и B, и A, именно в таком порядке. Опять же, его линеаризация это сам класс, и мерж линеаризация B, А и списка BA. То есть, собственно, то, с чем мы начинали. Соответственно, раскладываем линеаризацию B как BA object и список BA. Соответственно, берем первую голову из первого списка, это B. Она не в хвосте второго, она не в хвосте третьего, значит, это хорошая голова, мы перемещаем ее в линеаризацию и соответственно, удаляем всех остальных списков, и у нас остается object и A. Ну и дальше тоже рутинная процедура. Проверяем, хорошая ли голова А. Она, естественно, такая, потому что, опять же, не в хвосте, она не object. И опять же, ее принимаем, и нам остается замержить фактически только object и пустой список. Опять же, то есть все прекрасно работает. И получается цифра A-object, такой линейно хорошая последовательность. В общем-то, почему это не работало, возвращаемся к предыдущему примеру с падением 761, только, наверное, сейчас
немножко по-другому задекларируем классы. И здесь, например, вот видно, почему на самом деле, то есть, во-первых, видно, что падает действительно на создание нового типа. И мы уже немножко можем понимать, почему это происходит, потому что, если помните предыдущий слайд, предыдущих примеров, что MRO это был фактически атрибут нового типа. Соответственно, Python, когда пытается создать, получить его нужно еще до того, как мы реально используем класс. То есть фактически именно при декларировании ему нужно сформировать MRO, и поэтому падает именно на создание, а не на использование нового типа. И теперь, собственно, на этом же C3 алгоритме мы посмотрим, как это работает. Вернее, почему это не работает. То есть, опять же, C, который наследует, класс C, который наследует A от B, это будет не организация А, организация Б из списка АБ. Опять же, раскладывая организацию А, это А-объект, организация Б, это Б, А-объект и АБ. Мы берем голову А из первого списка, она плохая, потому что она в хвосте второго списка. Мы берем голову следующего списка, это Б, она тоже плохая, потому что она находится в хвосте третьего списка. Соответственно, уже третий список головы А, он тоже бесполезен. Практически все. То есть у нас все головы плохие, мы не можем зарезолвить это и получить поэтому необходимую нам линейную последовательность. Собственно, поэтому и Python в этот момент выбрасывает exception. Вот, собственно, такая логика именно работы MRO этого алгоритма. Важно это тоже, на самом деле, в контексте built-in функции супер, которая активно используется. Опять же, то есть самый тривиальный пример, как это делается, то есть используется практически как прокси для вызова метода с базового класса. То есть есть класс А со своим методом QMI, и тут класс B, который следует А, мне тоже здесь декларирован, и он использует эту конструкцию. Вызывается, и вывод из ответа B based on A, он вполне логичный и ожидаемый. То есть QMI отработала на базовом для B классе А, и, соответственно, вернула в том месте А, подставили B в эту строку, все получили, все чудесно, все вполне логично. Однако, если немножко другой пример, уже вся логика опять же пропадает, и есть у нас класс А, опять же с методом QMI, который на самом деле поломан, и он не будет работать, если мы его вызвали на экземпляре класса А, потому что он попытается обратиться к типу объектов, в котором такого метода нету, но нам это не так интересно. Есть класс B, который декларирует свой нормальный QMI, и класс C, который наследует А и Б. И если мы попробуем вызвать метод QMI на экземпляре класса C, опять же, в отличие от вполне ожидаемого какой-то ошибки или exception, он нормально отработает. Наверное, какой-то немножко абсурдный результат. А based on B и A based on B, то есть, не совсем понятно, как это происходит, никакая логика, но логика абсолютно прозрачная есть. Она в том, что, опять же, не всегда, просто иногда часто просто копипастится вся эта логика, как работает супер, но не всегда понимается полная роль аргумента для супер, это роль А, это уже и self. То есть фактически, с точки зрения выбора, какой будет метод разрабатываться, есть роль и self А. Причем self формирует именно как раз-таки тот metod resolution order, который нужно будет использовать, который, вполне здесь тоже очевидно, это C, A, B, object. А вот первый аргумент, это класс А, это определяет тот subset, тот подсписок этого MRO, который супер будет использовать. Естественно, этот подсет это будет B и object. То есть все, что правее А, первоначальном MRO, и, соответственно, метод супер вызовет метод QMI с объектом класса B. Соответственно, он вернет B, и, соответственно, поэтому получается результат, что A based on B. Ну, как бы не последняя тонкость супер в Python. Во-первых, вообще не стоит забывать, что это обычно, самая обычная тривиальная функция. И, соответственно, не обязательно она должна вызываться в контексте какого-то класса. И вообще в качестве второго аргумента можно использовать, опять же, не экземпляр класса или типа, а, собственно, сам абстрактный тип. И это по-прежнему будет работать, просто на самом деле в данном случае оно будет работать с unbound методами, и логика и функция с точки зрения разрешения порядка, она такая же, как и предыдущая. То есть берется MRO второго аргумента, это будет CBA object, берется его подсет, который правее первого аргумента object, и метод отработает именно на самом первом типе в этом подсете. То есть это будет А, и, соответственно, вернется именно строка А. Поэтому будет такой вывод. Так, теперь еще один такой разбор, такая вот тема. Немножко отвлекаясь, вот несколько лет назад была очень хорошая мастер-класс от господина Зайцева, который работает в компании Percom, занимается базой MySQL. У него был доклад на тему деприкации шардинга
MySQL базы данных, и как бы куча народа пришло, все ждали. Еще многие пришли как раз таки из-за базового именно шашазинга, всем интересно было послушать. Ну, то есть там долго дошел доклад, холодное помещение там по МТУ, все слушают, все естественно, сижу, сказал, что шазинг, доходит рассказ о шазинге, и господин Зайцев говорит, что ну, я догадываюсь, что все ждали, но на самом деле такая вещь, которая вам никому не нужна, она нужна там очень специфических проектов, где есть серьезные проблемы с базой данных, и вообще на самом деле зря вы всего этого ждали. Поэтому там ситуация с метапрограммингом, без программирования, то есть, ну, такой хороший паспорт, такая интересная вещь, но рассказывать о нем на самом деле много ничего не придется. Собственно, в чем вообще вся соль? То есть, метаклассы — это способ просто фактически создания новых типов, новых классов в Python, соответственно, таким же образом, как, собственно, тот самый type — это самый главный метакласс в Python. То есть как все это работает? Создается специальный класс, который наследует от type, который позволяет классически вернуться и создать новый тип данных. И когда, например, мы задекларировали вот новый класс мета, как мета-класс атрибут нашего какого-то классного типа, Python-интерпретатор будет знать, что при создании класса A ему нужно будет вызвать как раз таки не стандартный type, а вызвать наш новый специальный метакласс, который может совершать какие-то манипуляции с именем класса, с базовыми классами или, собственно, с namespace. В данном случае мы просто манипулируем с одним из атрибутов класса A, который изначально принял значение before, мы сделали его автор, и потом вернули новый тип через proxy super, получили новый тип данных, в котором автор уже будет не before, как задекларировано в самом этом синтаксисе, а значение автор. То же самое, например, манипуляции можно делать с любого рода, например, с именем класса. То же самое. Уже не манипулировали какие атрибуты, просто поменяли имя с А на Б, и если мы выведем такое в интерпретаторе, хватает одной стрелочки, то есть то будет класс уже main B, а не А, как ожидается. Ну, а вызовется new для А тоже вызвать? Да, естественно. То есть мы не поменяем все остальные случаи. Тут ее просто не было, поэтому но вообще он будет вызываться. То есть мы поменяем то, что как бы вот было. Они вызываются для А, потом метакласс, который передастся самым А. То есть смотри, то есть фактически этот new, он именно его суть именно вернуть новый тип данных. То есть он не завязан на то, что new или init есть, который есть в самом классе А. То есть его роль именно создать новый тип данных на основе вот этого вот, который ему передался. С его свойствами name, basis и, собственно, namespace из списка существующих атрибутов. Так, мы движемся немножко дальше. То есть, опять же, ну, Python не был бы Python, если бы в качестве метаклассов нельзя было использовать другие объекты. В данном случае, например, в качестве метакласса используется самая обычная функция. И вообще, на самом деле, может быть, любой callable объект, лишь бы он, опять же, возвращал тип данных на основе переданного ему имени, базовых классов и namespace. Соответственно, мы вот для класса А создали, соответственно, новый динамически создали его новый атрибут created by, то если мы его попросим вывести, то это будет тот метод, который задекларирован во второй строке. Опять же, то есть, говоря о том, насколько это прикладной имеет характер, то есть, на самом деле, очень полезные паттерны и активно используются. Тут примеры реально вот, буквально по выдержке из Django. То есть, вот Django он активно используется, например, для одного из самых главных классов, это класса модели. То есть, там есть, скажем, свой метакласс, который, на самом деле, если поставлять длину, то вот размер метакласса где-то 250 строк, и 600 строк это, собственно, сам класс модели в Django. То есть, очень важная вещь, но опять же, то есть во многих случаях просто используется потому, что людям захотелось использовать, поиграться с метаклассом, и на самом деле практически любую реализацию можно зарефакторить так, чтобы обойтись без них. Но, с другой стороны, опять же, если вы понимаете, разбираетесь, то можно эффективно использовать, опять же, многие паттерны реально интересно реализуются, то есть можно там как-то играться, ограничивать с наследованием, запрещать или разрешать наследование определенных классов, можно создавать в каком-то виде целые синглтоны. То есть очень много вариантов, но опять же, это немножко антипитон, в том смысле, что все-таки код немножко усложняется, и это не соответствует тому дизайну, в котором собирается следовать Python, но фактически отсекает тех людей, которые будут работать с вашим кодом, фактически повышает уровень кода читаемости. Ну и еще опять же, то есть мы говорили про метод new, он всплыл, и тоже то, о чем многие забывают, что на самом деле, до того, как называется init, происходит инициализация
объекты. Есть еще метод new, который отвечает как раз не за инициализацию, а за создание. И фактически здесь, то есть опять же в этом месте должен вернуться какой-то новый тип, который, как правило, как раз Китай возвращает, но мы можем подменить его, переписать и вернуться вообще совершенно произвольный тип. И, соответственно, при таком подходе, если мы создадим экземпляр класса А, это будет вообще просто строка string A буквально. То есть вся вот эта вот нижняя часть, не эти какие-то методы были другие, они просто исчезнут, потому что мы в этом месте вернули абсолютно принципиально новый тип данных, и это тоже очень эффективный паттерн. То есть, например, когда у вас есть какое-то клиентское приложение, которое взаимодействует с этим классом А, вы динамически можете возвращать ему новые типы данных в зависимости, например, от аргументов, которые использовались при создании экземпляра. То есть фактически new будет принимать те же, помимо того, что он принимает класс вместо селфа, то есть он принимает все те же аргументы, которые принимал и, соответственно, такая фабрика, которая может использоваться за, как пример, например, если делался какой-нибудь там парсер, такой универсальный парсер файлов, в зависимости от того, что, например, какие-то входные были данные, вы просто можете возвращать различные парсеры в этом месте, и они уже клиентское приложение с ним работают. Это довольно такая интересная вещь. И вообще, то есть не стоит забывать, что вот, вообще она есть, и что можно эффективно применять. Ну и, собственно, фактически все. Не все, что хотелось рассказать, хотелось немножко побольше, и про особенности цвета уже метапрограммированы в третьем питоне, и вообще более прикладные примеры, но фактически формат презентации не позволяет это делать, и нужны хорошие листинги, скорее это какой-то ньюсблок. Хотелось бы поговорить и абстрактных классов в питоне, тоже такая интересная вещь, о которых немногие знают, немногие слышали, но, возможно, в рамках каких-то еще других докладов. А так, в общем-то, у меня все, поэтому спасибо вам, что слушали, смотрели. Надеюсь, что кто-то что-нибудь увидел. Я на самом деле не ожидаю вопросов, поэтому если Максим... А new вызовется первым? Тот, который был класс, или тот, который у мета-класса? Естественно, метаклассы, потому что метакласс будет вызван, даже если вы не будете создавать экземпляр класса А. То есть он вызовется просто тогда, когда Python будет читать этот код. То есть это как такой eval в каком-то смысле. То есть он просто возьмет этот класс и что-то с ним сделает, если это основной класс, если за него подменит. То есть фактически метакласс отрабатывает на декларированный класс. Ну, окей, там...